вот такой вот магазинчик на воде. Сейчас вот он приплывет за мной на лодочке. Вот. Такси. Это вот такой вот магазин Мигрос, прямо на лодочке. Держи, брат. Прямо на лодочке. Так, надо взять самое нужное, потому что пищеблок закончился. Цены такие же, как практически в магазине. Какие в магазине, я даже и не знаю. И знать не хочу.